5 hours later. Бесплатную из Старбакса и не заметил, что у меня получается трубочка упала, итог, обосранная кофта. And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. Что за магазин? Катон. Это владеет с вами Катон. И мы с тобой можем шикарный шоп. Я считаю, вам покупать. Сколько они стоят? Мы сели на диванчик. Мы пробуем диван, потому что мы хотим его купить. Привет, влог новоселья. Влог новоселья. Мы переехали с вами. И я как каждый вечер люблю читать. Это моя любимая книга, кстати. А почему ценники не оторвала? Какие странички? Почему ценники со стола не оторвала? Ну потому что, чтобы показать вам новизну всей этой квартиры. Каждый хот-дог под нос. И салфетку каждому отдельно под нос. Вообще-то. Мороженое. Так непривычно что-то с розовыми волосами. Да, и без очков. День в Казани. Я никуда, наверное, на улицу сегодня не пойду, потому что мне нужно отдрать квартиру, приготовить поесть, сходить в магазин, съездить на автобусе в спар.